У нас на палатку серця матерів звернулася їхня мама, із з проханням, тому що у хлопців тоді нічого не було, по можливості допомогти їм хоч чимось. Весь час за них піклувалися і думали, бо все-таки два рідних брати на війні. І хлопці дуже гарні, щирі. Що я можу сказати? Я бажаю щастя обом. А цій молодій сім'ї довго. сімейного щастя, благополуччя, діточок, миру, злагоди і любові. Чекала цього моменту. Довго щастя і здоров'я, діточок здорових, щасливих, радісних, їм любові, довгих років життя, щоб все в них було в злагоді, щоб все в них вийшлося. Вони кожну хвилину думали, що вони живуть в щасті і другого їм життя не треба. когда ближе познакомилась с Ксенией, спросила, а как вот два сына пошло на войну. Она говорит, а им на Маковее обоим пришла повестка. Сережке практически пришла на следующий день после свадьбы, а Антошке раньше. И она говорит, я стала на них, посмотрела обоих, говорит, ну как я скажу, одному иди, другому не иди. И так вот у нее два мальчишки пошло на войну. Одному было 21 годов, второму было 23. И они пришли с войны, не пришли ясными, светлыми, добрыми, искренними ребятами. И вот э, Алисочка, она дождала Сережку и э, сказала, что готова идти венчаться после тех трудностей, которые они успели э, пережить в своей молоденькой жизни. И она решила, что все это ее человек нас уже... Дай Бог им счастье, светлая, светлая жизнь. Где-то помочь? Он мужественный. Он для меня всегда был героем. Он ничего не боится. Он может защитить страну. Давно знаешь его? Да, уже почти четвертый год. Не страшно было, что я поехал в это? Уже страшно было. Переживала. Ну, что мы уже домой вернулись созванивались там mm -hmm. по телефону, была возможность в скайпе пообщаться. Отпуск mm -hmm. приезжал иногда, mm -hmm. я его поддерживала. дома Алиса чекала, я как помогала Конечно, созванивался почти каждый день, она поддерживала.

Запрети я в единомудре, меньшая площадь, один ударил ему площадь, риво благочаения, восприятие.

и не наставшими на углом. Вих же трудоносы камень не шесть, по ощущению иудейску. И весь

Ну мы вас поздравляем. Это был ручный протобеев. Мы весь год. Поэтому дай Бог, ребяточки, чтобы это вам принесло счастье. Когда захотите поругаться, вы так вот растяните, почитайте и скажите, это не надо. Хорошо. Все, это вам. Выбирайте. Будьте вы счастливы.